Приветствую подписчиков и гостей канала. Сегодня у нас ролик будет посвящен зажигалкам Zippo и их подделкам. Как можно отличить настоящую зажигалку Zippo от подделки. Подробно инструкцию расскажу. Ну и покажем, как она работает. И в конце ролика расскажу, где можно приобрести оригинальную зажигалку Zippo. Так, поехали. Не так давно, встречая Новый год в Анапе, прикупил там вот такую зажигалочку. Скромненькая, простенькая. Но на данный момент она уже не работает. Кремний выскочил. Давайте ее разберем, покажу, как она выглядит. Стоила она 400 рублей. В общем, так себе зажигалочка. Не так давно приобрел в группе ВКонтакте оригинальную зажигалку Zippo. Итак, давайте рассмотрим, как она выглядит. Вот такая упаковочка, блестит, прямо выглядит очень хорошо. Оригинальная упаковка. Ну и сама зажигалка. Вот, покрупнее пока сфокусировалось. Видно, 23 год, это первый месяц, всего их 12, как вам известно. Ну и единственный город, где производятся зажигалки, это город Брэдфорд, Пенсильвания, кажется, Made in США. Вот, но марка зажигалка, да, блестит вся, из-за этого немножко она марка. Так, давайте поподробнее расскажу, как можно отличить настоящую зажигалку Zippo от подделки. Ну, во-первых, звук, запатентованный звук зажигалки Zippo. Она у меня не заправленная, поэтому потом ее попозже заправим. Итак, ладно, перейдем к сравнению подделки от оригинала. Прежде всего хочу показать качество изготовления вот этого вот молоточка. Здесь можно посмотреть, он весь прям литой, так сделан четенько, качественно. Ну и вот этот вот скос. С обоих сторон. Качество можно опять же посмотреть. Покажу, как выглядит на неоригинале. Везде. Ну, то есть видно, какой металл, то есть он не отшлифованный и выглядит весьма посредственно. Хотя присутствует также скос. Но опять же, качество вот этого вот скоса оставляет желать лучшего. Также стоит обратить внимание вот на эти клепки. А на оригинальных зажигалках Zippo они всегда белые. Здесь на подделке, как мы видим, они тоже белые. Но бывают частенько и желтые. Также самое главное отличие — это вот этот круг, который высекает искры. Здесь видно полоски, да? Они горизонтальные. На подделках всегда они горизонтальные. На оригинальных зажигалках Zippo они всегда под уклоном 30 градусов. Вот видно. Вот держу зажигалку ровно. Вот видно уклон 30 градусов. Также оригинальные зажигалки Zippo, они вынимаются. Здесь вот видите, да, присутствует такое утолщение на металле. На подделках такого нет. Ну и опять же, оригинальные зажигалки Zippo, здесь присутствует выштамповка.
Еще одно немаловажное отличие зажигалок Zippo — это вот этот винт. Сейчас покажу еще на подделке. На подделках, на любых подделках он всегда меньшего размера. То есть оригинальные зажигалки Zippo вот такой большой кругляш. А здесь он маленький на подделках. Ну и качество вот этого вот всего полотна как бы тоже видно. Даже краска, как выглядит надпись. Ну и естественно она немножко туже заходит, чем подделка. И кстати, вот на подделке несколько раз, допустим, попользуешься ей, и вот эта часть, она постоянно выходила наружу. Ну, то есть, вот видно ее, она вот сейчас ее немножко потряси, и она уже вышла. То есть, с оригинальной зажигалкой Zippo, вот она вставлена, трясу, она не выходит. Нажимаю обратно, она не выходит. Единственное, пожалуй, небольшое разочарование, вот люфт присутствует крышки. В остальном у меня нареканий к зажигалке Zippo нет. Настоящая оригинальная зажигалка. Ну и звук. Прямо, так сказать, на микрофон. Зажигалки бывают разные от Zippo. И звук этот также может меняться в зависимости от металла. Есть металл, то есть толще, двойной. Ну, то есть зажигалка, и здесь на нем наклеен еще металл с каким-нибудь рисунком там или с выштамповкой. И от этого также может зависеть звук оригинальной зажигалки Zippo. Заправлять мы ее будем также оригинальным бензином от Zippo. Можно использовать нефрасы, можно использовать другой бензин, но я думаю, таким способом вы только угробите зажигалку, то есть вам придется чаще менять вату внутри зажигалки. Я этого делать не рекомендую. Если уж покупаете оригинальную зажигалку Zippo, так и пользуйтесь оригинальным бензином. Всем рекомендую. Вытащим ватку при помощи ножа, аккуратненько подденем ее. И будем заливать непосредственно сразу бензин сюда. Видно, струйка пошла. Много заливать не стоит, так как бензин может пойти через. Ну что ж, давайте посмотрим, как она работает. Ну, еще не пропиталась ватка. Подождем, давайте немножко, и потом покажу, как она будет работать. Подержать стоит зажигалку в таком положении, в наклонном, чтобы бензин смог полностью опуститься вниз, в данном случае подняться наверх. Вот так мы ее положим. Пусть она в таком положении немножко постоит. Так, я думаю, прошло буквально секунд 30. Ну вот, видно, буквально первые, так сказать, запуски. Ну, пока еще, я говорю, бензин, возможно, не пропитался. Стоит немножко, возможно, бензина подлить побольше. Двух пшиков, возможно, не хватает. Так, перенес немножко камеру, чтобы вам можно было насладиться. Вот. Что значит пропиталась ватка. По-моему, отлично работает. Итак, теперь расскажу, где можно приобрести настоящую зажигалку Zippo. В группе ВКонтакте, ссылочки предоставлю в описании под видео. Это продавец Ксения
Ксения, страница у нее ВКонтакте. Так, в принципе, данная подделка тоже неплохая по качеству. Даже вот люфт гораздо меньше, чем у оригинальной зажигалки Zippo. Но качество всего вот этого вот исполнения как бы оставляет желать лучшего. Тем более, что она уже пришла в негодность. Посмотрим, сколько прослужит оригинал. Ну и вот так она работает. Да, данная зажигалка, как мы видим, она подвержена отпечаткам пальцев, все на ней заметно, но тем не менее своего, так сказать, свойства внешнего вида, оригинальности она от этого не теряет. Я сам такую выбрал, поэтому она меня устраивает. Вот такая зажигалка. Приобретайте, если хотите оригинальную зажигалку Zippo. Ну а на этом я заканчиваю. Всем пока. До скорых встреч на канале.